твое тело будто доктор Дре, и мы зависаем каждый новый день. Так что скоро будет нужен доктор мне. Это мой секрет, это касается нас двух. Я толкаю бас, и ты прибавляй звук. Дай сюда пакеты, я все это скручу. Покажу тебе, что такое магия из рук. Это фокус, видишь, милую мадам. Я и мой кент ее распилим пополам. Но пару трюков она знает, а сама со мной эта малышка исчезает до утра. Колдую полные залы, я готов плясать в этом храме. И мне даже не нужны разноцветные маски. Ведь я странный, они говорили, я странный, странный юмор, странный лайф, странный тип, странные парни, странный рост, чувак, ты чё, карлик? Говорили, я странный, странный вкус и странный прикид. Окей, я может и странный, но зато я не такой, как ты.